Здравствуйте! В эфире самая познавательная передача телеканала «Репортер-73» «Будь здоров». И я, доктор Владимир Малинин. Оставайтесь с нами и получайте максимально полезную информацию. Коклюш – это инфекционное заболевание, продолжительность которого порой исчисляется даже не неделями, месяцами. Особенно опасен для детей до года, поскольку может привести к тяжелым осложнениям. Повсеместная вакцинация заметно снизила количество больных, однако полностью победить недуг не удалось. И, внимание, многие ошибочно полагают, что коклюш – болячка исключительно детская. Уверяю вас, это не так. Экспертные мнения и полнейшее руководство к действию представляем в рубрике «Век живи». Один больной коклюшем способен заразить до 90 непривитых в своем окружении, а передается инфекция банально, воздушно-капельным путем. Профессор, врач-аллерголог-иммунолог Ирина Соловьева рассказывает о первых симптомах опасного заболевания. Через 7-10 дней после заражения поднимается невысокая температура, присоединяются насморк и кашель. Начинается исподволь, с небольшой температурой, причем самочувствие не страдает. Дети и взрослые люди чувствуют себя хорошо в этот период, но есть кашель. А вот особенность кашля в том, что он постепенно нарастает, несмотря на все усилия врачей. Как бы мы ни лечили, как бы мы ни старались, какие мероприятия ни выполняли, кашель идет своим путем, и с каждым днем он все сильнее и сильнее и сильнее. И затем наступает самое неприятное, то, что наступает уже период спазматического кашля. А в период спазматического кашля это приступы удушающего кашля. Человек делает судорожный вдох, и на одном судорожном вдохе идет большая серия многократных кашлевых толчков. И человек кашляет, кашляет, кашляет на одном вдохе. И, соответственно, дыхательного объема не хватает. И ряд пациентов дают остановку дыхания. До 6 недель в среднем, а иногда и по несколько месяцев продолжается изматывающий кашель. Важно понимать, что каждый такой приступ ведет к развитию гипоксии головного мозга. Отсюда шлейф осложнений – эпилепсия и пневмония, глухота и слепота. Особенно тяжело переносят коклюш младенцы первого года жизни. Превентивная мера – своевременная вакцинация. Вакцина комбинированная, поскольку целесообразно защищать человека и от столбняка, и от дифтерии, и от коклюша. Но в связи с тем, что особенность бактерий такова, что у них есть феномен ускальзывания от иммунной системы, и они не так-то легко отвечают на воздействие, чтобы погибнуть. Поэтому они каждый раз умудряются каким-то образом себя защищать, чтобы выживать в этом мире. Впервые вакцинация проводится 3-месячным малышам. Затем напоминающие дозы вводятся в 4,5-6 месяцев и в возрасте 1,5 лет. Однако к 7 годам иммунитет ребенка ослабевает. И этот факт подтверждается цифрами. 24% от всех заболевших коклюшем – это мальчики и девочки от 7 до 14 лет. Выход в ревакцинации. Прививка показана и взрослым. Добрый день. Присаживайтесь. С каким вопросом вы ко мне пришли? Привиться от коклюша. Предварительная консультация с терапевтом или педиатром обязательна. Мы подготавливаем к вакцинации только лишь определенной категории лиц с хроническими сложными заболеваниями. Только этих лиц касается. При этом такое расхожее мнение, когда я закончу лечение, только тогда, значит, можно прививаться. То есть пациенты так позиционируют. На самом деле при хронических заболеваниях базовое лечение, то, которое прописано врачом, оно и как раз-то является сопроводительной терапией. И на фоне такой терапии люди еще лучше переносят вакцинацию. То есть это не является противопоказанием. К противопоказаниям относятся все острые болезни в период обострения хронических, на фоне лихорадочных состояний, ну и, соответственно, индивидуальный
аллергической реакции. Каждый человек в течение жизни может переболеть коклюшем 3-4 раза. Иммунитет ослабевает спустя 7-8 лет после сделанной прививки. Ревакцинация продляет его на этот же срок. В 2018 году заболеваемость в России выросла почти в 2 раза. Напряженная ситуация и в Ульяновске. Заподозрить коклюш врач может в случае, если кашель длится более недели и не идет на спад. Для уточнения диагноза назначаются анализы крови на антитела к возбудителю, а также мазок из носоглотки. Ревакцинация, как правило, переносится легко. В редких случаях дает температурную реакцию или покраснение в месте введения вакцины. Ревакцинация от коклюша проводится в медицинском центре «Алегрис» по адресу город Ульяновск, улица Гончарова, 3/38, контактный телефон 411 600. Загляните на сайт www.allegris-med.ru. Многопрофильный медицинский центр «Алегрис». Сохраняем главное. В силу своей удаленности от Ульяновска в некоторых учебных заведениях области до сих пор отсутствуют психологи. Однако, учитывая специфику времени, без этих специалистов сегодня нельзя. А потому на помощь приходит региональный ресурсный институт семьи. Нам, ульяновцам, он известен как Центр «Семья». Алгоритм следующий. Институт заключает со школами договор на психологическое сопровождение, и на сегодняшний день уже составлено 90 подобных документов. Почему не надо плакать в подушку или делиться с подружкой, а довериться профи, расскажем в одноименной рубрике. К психологам ходить стыдно, а психологические проблемы сродни болезни. Избитые стереотипы Юлия Годунова опровергла собственным удачным опытом. Сначала посещала специалистов сама, затем привела детей. Здесь работают профессиональные психологи в группах детских. И получается, что мы как тревожные мамочки, у нас куча вопросов, мы подходим, что-то спрашиваем, и нам дают знания какие-то, отвечать на наши вопросы. Получается, не сравнится это с тем, что мы можем в интернете вычитать, где информация абсолютно разная, не знаешь, надо что искать. А тут психологи, они видят наших детей, они знают их темперамент, характер, какие-то особенности, и нам дают какие-то советы. Центр «Семья» – название, которое прижилось, хотя сейчас учреждение именуется иначе – Региональный ресурсный институт семьи. Для ульяновцев распахнул свои двери 21 год назад, получил заслуженное признание и существенно расширил спектр оказываемых услуг. Наиболее востребовано и тогда, и теперь психологическое сопровождение. Понятно, что это детско-родительские отношения, и мы все понимаем, что сейчас происходит внутри семейной системы, мы понимаем, что происходит с нашими детками. Да? Родителям очень сложно осознать, как быть эффективными родителями, и надо честно сказать, что многие просто не умеют быть родителями. И мы пришли к тому, что родительству нужно учить как особой науке, и поэтому это такое, наверное, базовое, да, поток, с чем к нам приходят. Если говорить про еще про что, то это речь про супружеские отношения и достаточно много обращений про себя, про свою личность, про поиск себя, про смысл жизни, про самореализацию. То есть, смотрите, какая штука. Если раньше психология все-таки отвечала на запрос про проблему, то сейчас психология отвечает еще на запрос про развитие. Плюсом – аналитика и решение задач демографии, социальная работа и оказание всесторонней поддержки людям в сложной жизненной ситуации. Последнее представлено отдельным проектом «Только вместе», выигравшим областной грант размером в 350 тысяч рублей. И это линия сотрудничества Центра с Ассоциацией приемных родителей, а также некоммерческими организациями региона. Основные бюджетные средства будут направлены на организацию работы специальной консультативной службы. В эту консультативную службу будут входить специалисты. Юрист, специалист по социальной работе, 2 психолога, 1 психодиагност, а другой психоконсультант и тот специалист, который будет заниматься коррекцией отношений. Сюда же входит специалист по групповой работе, который организует школу будущих мам и работает с беременными женщинами, которые находятся в трудной жизненной ситуации, которым необходима определенная помощь и поддержка. Задача серьезная – охватить не менее 100 семей, проживающих не только в городе, но и области. Для тех, кому это действительно необходимо, здесь придумали еще один достойный вариант. У меня есть много знакомых, дети которых уже выросли, но остались вещи в хорошем состоянии. И вот они часто размышляют, куда бы их отдать,
но так, чтобы это было в надежные руки. И вот теперь такая возможность есть. Центр социально-психологической помощи «Семья» регулярно проводит благотворительные площадки «Мама маме». Что вы можете сделать? Вы можете передать вещи в хорошем состоянии, а также предметы обихода и мебель, например, кроватку, манеж. Более подробную информацию получите по телефону 42 00 26. В режиме круглосуточном, анонимно и абсолютно бесплатно функционируют телефоны доверия. Взрослые могут позвонить 42 00 25. Дети и подростки смело набирают 8 800 2122. Ежедневно диспетчер выслушивает в среднем от 20 до 40 человек. За год выходит порядка 11 тысяч обращений. Ну и, конечно, такая заочная форма не отменяет пользы личного контакта. Конечно, не американцы, может быть, которые преувеличены часто пользуются этим, да, ну, скажем так, западные такие люди, но как бы и в нашем мире современном это необходимо. Это необходимо, казалось бы, столько людей вокруг иногда, поговорить не с кем, ну и плюс человек профессионал, он направляет разговор в нужное русло и как бы становится легче. Внимание! Электронной записи в институт не предусмотрено. Приходите или звоните. Телефон 42 00 17. Адрес – город Ульяновск, улица Ленина, 104. Вкусно поесть, отдохнуть у телевизора, иногда порыбачить. Если верить недавно проведенному в стране опросу, вот он, досуговый топ российских мужчин. Кулинария, дети, интернет – это уже приоритеты женской половины. Сегодня предлагаю устранить деление и рассмотреть увлекательно полезный вариант досуга для всей семьи. Далекое лето 2010-го. На поле, рядом с поселком Мирный, полным ходом идет благоустройство территории. Это, так сказать, стартовые действия. Впереди бесконечные рокировки, яркие проекты и вереница помощников. Все для того, чтобы в итоге здесь обосновался и полноценно работал Центр иппотерапии «Лучик». Так оно и будет, а в ожидании дети с проблемами здоровья занимаются на базе комплекса «Орион». Консультации специалистов, тренажеры, психологическая разгрузка. Одной из первых в силу «Лучика» уверовала семья Чебановых. Для любой мамы 3 слова ДЦП – это как приговор. Это замкнутое помещение дома, это сочувствие близких, родных. Вот здесь, в «Лучике», спасибо, низкий поклон Людмиле Юрьевне Даниловой, что она организовала такой прекрасный центр. Посмотрите, 7-летняя Саша Чебанова робко делает шаги с поддержкой. Оцените, 16-летняя Александра самостоятельно управляет лошадью, да и вообще титулованная наездница. 2 золотых и 1 бронзовая медаль со всероссийских фестивалей по адаптивной верховой езде – это вам не шутки. Летом 2019-го девушка блестяще выступила на первенстве в Чувашии. Обещает, новые достижения ждать себя не заставят. Гордость семьи и центра «Лучик». Я радуюсь, когда вот она садится на лошадь, сразу принимает осанку, спинка выпрямляется, она чувствует такт лошади, шагов лошади. Отдельная строка «Незабываемые праздники». Тут тебе и день семейного общения в исконно русских традициях, и самые настоящие балы, и мастер-классы, где и впрямь есть чему и у кого поучиться. Вот, например, плетение венков. Думаете, приятный досуг не более? Куда серьезнее связь поколений и передача жизненного опыта. Венок – это вообще символ благополучия, символ удачи, потому что, в деревенском, нашем деревенском детстве, мы всегда были чем-то заняты, что-то делали, а раз выдалась минуточка для того, чтобы сплести венок, значит, все-таки, жизнь хороша и прекрасна. За полчаса кукла-оберег. Опять же, не забавы ради, со смыслом. Когда высыхает рябинка, ее можно крутить в пальчиках, так же, как и куколку. Она дает возможность и мелкой моторики рук, и кукла с небольшой историей. Таких кукол делали мамы своим детям, вешали на шею и говорили: иди гуляй, а куколка за тобой присмотрит. Для многих ульяновских семей «Лучик» – символ общения, единения, место, в которое хочется вернуться. У нас сейчас такое время, что дети практически не видят животных. И для них, допустим, вот сейчас Артур
первый раз потрогал лошадь. Он увидел, что это такое. Одно дело, когда мы видим это на экране, и другое дело, когда мы можем вживую с ними пообщаться. Поэтому мы не могли отказаться от такой уникальной возможности, когда нас пригласили. Но, безусловно, иппотерапия – начало-начал. Лечение с помощью лошадей показывает удивительные результаты. Большинство ребят, занимающихся регулярно, улучшают физическое состояние, а моральное становление и вовсе – фантастика. Все, здесь нет больных, здесь нет детей, здесь есть всадники. И нам все равно, всаднику 3 года, всаднику 15 лет, потому что он работает с лошадью. С другой стороны, мы, конечно, понимаем, что лошадь очень четко чувствует, больной человек или здоровый. Она ведет себя более корректно, более аккуратно, но при этом она лошадь. И почему иппотерапия работает? Потому что это единение лошади и всадник уже отвечает за себя. Тут уже ни мама не спасет, ни тренер не поможет, потому что всадник и лошадь. Все. Для дальнейшего развития центру недостает крытого манежа. Тогда из учебного плана исчезнет элемент сезонности. Также необходима комната отдыха для сопровождающих и дополнительные подсобные помещения. Олимпийский совет Ульяновской области продолжает вести свою рубрику «Будь в форме с репортером». И сегодня у нас удивительный гость, член паралимпийской команды Ульяновской области по гребле на байдарках Осман Кестан. Здравствуйте, Осман. Здравствуйте. Таких людей с таким именем, фамилией у нас в Поволжье, в Ульяновске редко встретишь. Откуда вы родом? Как попали к нам в Ульяновск? Ну, родился я в Узбекистане. Как заметили, у меня имя и фамилия необычная. Я потомок крымских татар. Вот. А привело меня, конечно, сюда жена и дети, развиваться дальше. Ну и город, наверное. Сам город мне понравился. Осман, все-таки что ж такое случилось в тот роковой день, когда ваша жизнь разделилась на «до» и «после»? Это случилось, когда мне было 12 лет. В этот день я, как всегда, как обычно, пошел в школу. А у нас есть традиция ехать со всей школы и собирать хлопок. Ну, в этот день я и решил сбежать. И путь домой лежал у меня через рельсы, через что я ориентировался и шел. В какой-то момент я подошел к мосту, где проходило сильное электричество. Я залез туда, и меня ударило сильным током, после чего мне ампутировали ногу. Как вы пришли в спорт? И почему именно байдарка покорила ваше сердце? Вообще я начинал свой спорт с пауэрлифтинга, с армрестлинга. И когда я постоянно ходил заниматься, я проходил через канал, где ребята тренируются байдаркой. Мне было всегда интересно, как же они так сидят, как они так гребут. А потом мне поступило предложение от тренера: не хочешь ли ты попробовать свои силы? Наверное, были такие люди, которые говорили: Осман, парень, зачем тебе это надо? Остановись. Так все-таки что же заставляет вас заниматься спортом? Кто или что вас мотивирует? Были такие люди, да, среди друзей говорили: зачем тебе это нужно? Ты, в принципе, можешь заниматься любым видом спорта. Зачем? Ну, мне это нравится. Я, так как ограничен бегом, я на воде чувствую ветер, как оно дует мне в лицо. Я наслаждаюсь этим. Вы выигрывали медали на соревнованиях азиатских игр. Вы были в десятке сильнейших гребцов на чемпионате России. Какие дальнейшие спортивные планы? Да, у меня есть награды в азиатских играх, в мировых. Я был в России в 2013, в Германии в 2015. Но я не хочу останавливаться на этом. Я хочу покорить Олимпиаду, именно Паралимпиаду. И, наверное, думаю, что я иду к своим целям правильно. Оставайтесь с нами. Заглядывайте на сайт www.reporter73.tv, а также во все аккаунты наших соцсетей. Это последний сентябрьский выпуск программы, поэтому до встречи в октябре. Любите себя, берегите себя. Конечно же, будьте здоровы. Всегда ваш доктор Малинин.